Так, для начала сонастраиваемся с пространством, как обычно. Земля, вода, воздух, огонь и космос. Уже самостоятельно. У вас должна пойти такая легкая активация и идет сразу пошатывание, да, включаетесь в процесс. Теперь начинаете запускать вихри, основные входы энергии. Вот у нас 4-й энергоцентр. Энергия входит через руку и через лопатки. Так вот пересекается. Вот она входит и вас начинает подбалтывать, да, немножко, когда начинает визуализировать. Теперь воронка в первую чакру и седьмую чакру подключает. Так, хорошо. Теперь подключаем 2-й энергоцентр. Ход энергии спереди, сзади и по бокам. То есть у вас начинает работать таз немножко, подкручиваться. Цвет энергии у нас золото-серебряный, который входит. Другие цвета пока не берем. Включаем 3-й энергоцентр. Четвертый у нас включен. 4-й добавляем боковые. Отсюда. Подключаем 5-й. 5-й спереди, сзади и по бокам воронки. По бокам это женская, мужская линия, да? Где плохо представляется, там есть вопросы. Подключаем 6-й энергоцентр. Так, хорошо. И плечевые суставы. Основная лада и лель. Смотрите, воронка сверху входит, из подмышки входит. Да, можно вот так расставить, так представлять. Хотя не обязательно. И тазовый. Тазовая область. Руки. И на ногах точно так же. Так, все, основные вещи вы активировали. Теперь в этом потоке находитесь. Включаем состояние подвеса. Добавляем состояние подвеса. Вас подвесили. Точку внимания выносим на край 3-го поля. Да? Где-то тут. Смотрим не только перед собой, но сзади и по бокам тоже.
Хорошо. А теперь в этом состоянии мы начинаем с упражнения дождь. На эту всю вашу структуру вы ее как триггер записали у себя, да, вот она есть, она сейчас работает. На эту всю структуру открываете дождь, золотой, золото-серебряный поток, и начинаем делать вдох, протягиваем через себя и выдох медленный. Хорошо. Вдох. Протягиваем. Зевается, зевайте. Выдох. Вдох. Выдох. Хорошо. Стоим, просто наблюдаем. И начинаете все больше и больше входить в состояние потока. Вкручивайтесь передом, задом, вкручивайтесь во все эти вихри. Постепенно меняйте внимание. То первый центр, то седьмой энергоцентр, то второй, то третий, то четвертый закручивается. Плечевые суставы крутятся. Пятый энергоцентр подкручивается. Коленные суставы тоже вихри в них есть. Все движется. Вы полностью встроены в пространство. Отлично. Ножки параллельно стопы друг другу. Лучше, чтобы стояли на ширине плеч примерно. И чуть-чуть присели. И вот в этом состоянии там и подкручиваются. Теперь идет вдох через лопатки золото-серебряного потока. Поехали. Вдох. И выдох через грудь. Еще раз вдох. Выдох через грудь. Хорошо. Вдох через грудь. Выдох через лопатки. Когда делаете выдох, немножко плечи аж вперед подаются. Вдох через грудь. Выдох через лопатки. А теперь включаем два потока. В лопатки и в грудь. Вдох и выдох сразу. Стягиваем оттуда и оттуда и делаем выдох в разные стороны. Поехали. Вдох. На задержке перевариваем и выдох. Хорошо. Вдох. Выдох. Хорошо. Теперь включаем вот эти боковые, которые в четвертом центре тоже есть. Они подмышечные, да? Делаем вдох. Все 4. Выдох. Выдох тоже в разные стороны идет. Вдох. Выдох. Хорошо. Теперь добавляем верхний и нижний поток. Первый и седьмой энергоцентр. Сразу вдох в четвертый и выдох. Поехали. Вдох.
только верхний и нижний. Переварили и выдох вверх-вниз. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Хорошо, молодцы. Теперь подключаем лопатки в грудь, подмышки и верхний и нижний поток. Все вместе. Хорошо? Поехали. Вдох. Выдох. Вдох. Вдох. Выдох. Хорошо. Прорабатываем второй энергоцентр. Сразу включаем спереди и по бок, спереди, сзади и по бокам. Поехали. Вдох. Выдох. Добавляем верхний и нижний поток на второй. Вдох. Выдох. Вдох. Третий энергоцентр. Верхний и нижний поток по бокам, спереди и сзади. Вдох. Выдох. По-хорошему надо еще цвета представлять, но это будет перегруз. Еще раз. Вдох. Выдох. Обращайте внимание на боковые потоки, вы на них никогда не смотрели. Вдох. Выдох. Следите за состоянием, как у вас состояние меняется с каждым центром. Переходим на пятый. Верхний, нижний, боковые. Спереди, сзади. Вдох. Выдох. Вдох. Вдох. Шестой. Вдох. Вдох. Внимательно, внимательно смотрим. Вдох.
должны уже немножко поплыть. Если глаза закрыть, вот цвета вообще должны быть по полной. Так, хорошо. Теперь подключаем все наши вихри, но центрироваться будем в четвертом энергоцентре. Делаем вдох, расширяем свое энергополе, задержка дыхания, поле продолжает расширяться, на выдохе мы сужаемся, задержка дыхания, сужаемся в точку. Лучше с руками, поехали, вдох. Задержка. Выдох. Задержка. Вдох. Хорошо, молодцы. Теперь упражнение дождь, но немножко видоизмененное. Вынести свое внимание туда, куда вы лучше, туда, куда вам легче себя чувствовать. Сейчас вам легче себя чувствовать, так, метра на 3 вокруг себя примерно, вы себя можете ощущать. Можно и дальше, но 3-5 метров больше не надо. Возьмите вот этот свой образ, да, вас. 3-5 метров в окружности. И начинаем делать. Делаем вдох. На выдохе мы становимся красными. Потом делаем вдох. На выдохе становимся оранжевыми. И так по всем цветам радуги проходимся. Хорошо? Поехали. Вдох. И начинаем краснеть. Выдох. Оранжевый. Вдох. Желтый. Выдох. Зеленый. Выдох. Вдох. Голубой. Синий. Выдох. Вдох. Фиолетовый. Выдох. Они понятны, цвета на выдохе, все, которые тут представили. Ну, понятно, понятно. Поехали. Вдох. И белый добавляем. Выдох.
Делаем окрест. Делаем вдох. Вписываем вниз. Вдох. Вдох. Посередине. Выдох. Всем спасибо. Спасибо.